но и представителями тех или иных регионов. Почему? Ключевая позиция моей президентской кампании – это децентрализация власти. Что всегда нас расставило? Вопросы языка, на каком языке говорить представителям то, той или другой э, общины. Э, вопросы культуры, вопросы памятников, вопросы, там, вопросы которые в принципе принадлежат компетенции общин, компетенции местного самоуправления. И вот позиция децентрализации означает, что мы дадим право общинам решать огромную часть вопросов, которые раньше были завязаны на центр. Мы серьезно увеличим и усилим финансовую базу общин. Для того, чтобы люди не спрашивали Киева, спрашивали со своих местных руководителей, как они живут, почему они живут и каким образом мы можем улучшить эту жизнь. Потому что вместе с повышением прав растет и ответственность. Если говорить о самой важной задаче, то кроме установления мира и обеспечения безопасности, нам нужно сохранить соборность, сохранить единство. И я уверен, что это будет одной из первых задач победившего президента. Мы не допустим расхода страны, мы не допустим изменения статуса, статуса страны с унитарной державы на федеративную державу. Потому что федеративное государство в понимании наших оппонентов – это очень слабое государство. Это государство 25 феодалов, каждый из которых будет иметь свое межигорье, каждый будет стремить, стремиться к, или там, создавать риск для страны появлении Крыма номер два, Крыма номер три, Крыма номер четыре. Но Это просто не допустим. Поэтому децентрализация власти и делегирование полномочий будет однозначно означать в том числе и очень жесткую, сильную президентскую репутацию. Спасибо